Красное сухое вино Каларандель из Бордо, Франция, 2014 года. Примечательно, что это вино производит одно из величайших винных хозяйств Франции, а именно Шато Обрион. В этом хозяйстве есть интересная легенда, что Шато Обрион продлевает жизнь. Это практически невозможно проверить, но существует факт, что все владельцы хозяйства Шато Обрион живут достаточно долго. Производитель утверждает, что это вино даже содержит какое-то количество винограда, собранного именно с виноградников Великого Обрион. Виноград, который используется для производства этого вина, преимущественно это Мерло, немного Каберне Совиньона и немного Каберне Франа. Вино очень насыщенного рубинового цвета с легким фиолетовым оттенком. В аромате тона спелых красных ягод, а также слива, точнее сливовый джем и вишневое варенье. Так как вино около года выдерживается в дубовых бочках, мы чувствуем ароматы карамели и, в общем-то, древесные тона. Аромат очень богатый, насыщенный и абсолютно традиционный для этого региона. Во вкусе преимущественно ноты темных ягод, очень приятная сбалансированная кислотность и мягкие танины. После вкуса мы чувствуем много специй и табака. Это вино прекрасно будет сопровождать различные блюда из красного мяса на гриле, а также прекрасно подойдет к твердым выдержанным сырам.